Сотни человек пришли проститься с детьми, погибшими при пожаре. 5 девочек из одной семьи сгорели во времянке, которую снимали в столице их родители. Взрослых в ту ночь с ними не было. Отец и мать ушли работать в ночную смену. Трагедия в Астане не оставила многих равнодушными. В Алматы несколько активистов посвятили молитву жертвам пожара. Қазба байлығымыз бойынша, мұнайымыз бойынша, алтынымыз бойынша осы алдыңғы 10-дықтамыз біздің Қазақстан мемлекеті. Ешқандай жағдай жасалып жатқан жоқ деп ойлаймын. 16 мың теңге жетеді дейді, ол түсініксіз жағдай мүлдем. 16 мың теңгеге 2 кісі барсаң, бір үлкен мейрамханада тамақ та алмайсың. Олардың жүргөгүнө де жетпейді әуелі. В Актобе местные активисты запустили в небо черные и белые шары, почти в память погибших в Астане девочек. Черный, как сказали участники акции памяти, означает траур, белый – надежду на лучшее будущее. В МВД Казахстана сообщили, что расследуют причины пожара. Высокопоставленные чиновники выразили публичные соболезнования семье, потерявшей дочерей. После гибели детей, старшей из которых было 12, а младшей несколько месяцев, в обществе звучит критика в адрес правительства. Бывший лидер запрещенной оппозиционной партии Владимир Козлов считает, что помощь государства многодетным семьям явно недостаточна. Почему родители 5 детей живут во времянке, которая в Астане, недавно проведенный экспо с зеленой энергией? Почему это времянка? Времянка, надо понимать, что это такое. Это временное помещение, то есть оно никак не приспособлено. И даже не ошибка, и даже не недоработка, а системное преступление социальное власти перед своим народом. В Министерстве труда и социальной защиты населения сообщили, что пересматривают параметры поддержки многодетных семей. В ведомстве сказали, что это не связано с трагедией, которая унесла 5 детских жизней.